Итак, конфликт в Екатеринбурге принял новый оттенок и тональность противостояния. Краткое его содержание. Соловьев назвал митинговавших против храма бесами. ВЦИОМ опубликовал данные проведенного опроса, по которому 74% екатеринбуржцев поддерживают строительство храма, но на другой площадке. Губернатор Свердловской области Евгений Куйвашев заявил, что с учетом данных опроса в ближайшее время должны быть предложены общественности другие варианты места строительства. Однако при этом мэр Екатеринбурга Александр Высокинский заявил, цитата, «Приведенные результаты опросов ЦИОМ нельзя считать репрезентативными. Мы готовим с депутатами процедуру, готовим опрос, смотрим на репрезентативность выборки, готовим методологию. Я бы предложил работать, как договорились, потому что кто-то из сторонников храма может принести свое исследование, по которому мнение будет другое. Зачем народ раздергивать?» Конец цитаты. Позицию мэра поддержал и руководитель отдела по взаимоотношениям с обществами СМИ Екатеринбургской епархии протоиерей Максим Меняйло. Цитата. «У нас есть договоренность, что предстоит один опрос, который будет легальным, который будет иметь юридическую силу. Я с этим заявлением губернатора об исключении сквера из списка мест для строительства собора не согласен. Исключение любого участка будет оказанием давления на предстоящий опрос. Легитимность этого опроса после исключения я буду первым, кто ее оспорит», сказал Меняйло. Конец цитаты. Итак, что мы имеем на выходе? Мы имеем классическое разделение общественного мнения и его представителей. ВЦИОМ, губернатор и президент Путин на одной стороне, Соловьев, мэр Екатеринбурга и Екатеринбургская епархия на другой. За каждым из них стоит часть общества, и каждый из них действует исходя из своих профессиональных и где-то даже личных отчасти интересов. Давайте попробуем их проанализировать. ВЦИОМ – структура, проводившая множество исследований, имеющая репутацию достаточно профессиональной организации. И хоть социология сродни статистике, то есть результаты напрямую зависят от методики, все же, в отличие от Росстата, ВЦИОМ не был замечен в том, что по недовольству сверху он изменял методику проведения своих опросов, что кардинально изменяло бы результат. Достаточно сказать, что знаменитые 86% поддержки президента или продолжающаяся поддержка крымчанами прошедшего в 2014 году референдума через год, два, три и так далее лет после воссоединения, все эти цифры от ВЦИОМ. Сомневаться в их профессионализме – это сомневаться и в этих цифрах тоже, кстати. Отвечая на вопрос корреспондента ТАСС 16 мая, глава ВЦИОМ Валерий Федоров заявил дословно следующее. Цитата. «После получения запроса от президента сможем в кратчайшие сроки провести опрос жителей Екатеринбурга и конкретного района города о строительстве храма на месте сквера. Это стандартное исследование. Вся технология есть. Все колл-центры смогут по нашей анкете провести это исследование в считанные дни». Конец цитаты. Особо отмечено, что ВЦИОМ не работает по собственной инициативе в таких политически чувствительных вопросах. В том же интервью ТАСС Валерий Федоров подчеркнул отдельно. Цитата. «Как только будет поручение президента, если оно будет, мы готовы быстро и профессиональные исследования провести и результаты представить». Конец цитаты. То есть мы можем сделать следующий вывод, что ВЦИОМ, дорожа своей профессиональной репутацией, а также своим статусом придворной социологической службы, запрос от президента однозначно получил. Иначе бы он не стал бы так оперативно заниматься самодеятельностью, рискуя нарваться на недовольство своей поспешностью со стороны самых вершин нашей российской власти. И это понятно. Президенту, отягченному массой проблем, расширяющийся в перспективе протест из-за какой-то церкви, которой одной больше, одной меньше, уж точно вообще не нужен. Его профессиональный интерес не начинать спираль противостояния на пустом с его точки зрения месте. На фоне приближающихся выборов в Госдуму и следующего в скорости за этим транзита власти.
Губернатору, в общем-то, тоже. Евгений Куйвашев является карьерным чиновником. Побывал за время службы и заместителем начальника службы судебных приставов города Москвы, и полномочным представителем президента в Уральском федеральном округе, и членом Совбеза. Куда бы его потом и на какую бы в дальнейшем работу не закинула бы судьба, а также партия и правительство, протест в уверенном ему хозяйстве, достигший уровня федеральной повестки, это пятно на его карьере. Отсюда и готовность принять результаты опроса сразу и без купюр. С этой группой выступающих «за» все понятно. С государственной, профессиональной и личностной точки зрения их действия разумны, последовательны и предсказуемы. Цель – купирование конфликта и поиск способа притушить протест без потери лица. Зато вот действия тех, кто выступил против ЦИОМа, вот это уже интересно и симптоматично на самом деле. Итак, Соловьев, мэр Екатеринбурга и местный протоиерей. С протестными мэрами в Екатеринбурге давняя традиция, так сказать, продиктована жизнью. Имея недостаточно полномочий в сравнении с главой богатого региона, мэр Екатеринбурга неизбежно усиливает свою чиновничью позицию, собирая вокруг себя любой протест. Думаю, что и здесь также повыступает, поторгуется и успокоится. Протоиерей, как, впрочем, и вся РПЦ, попросту не уяснил момента. А государствление церкви, принимающее при патриархе Кирилле совсем уж гротескные формы и отталкивающее от русского православия многих сочувствующих ему граждан, диктует протоиерею необходимость занимать именно такую позицию. По крайней мере, до тех пор, пока из Москвы Екатеринбургскую епархию не попросят сдать назад. Скажем так, позицию этих двух господ диктует профессиональный статус, в ранге которого они находятся. Это общая линия поведения среднего звена чиновничества, для которого быть в конфликте святее Папы Римского есть единственный способ попытаться обратить на себя внимание своего начальства. А вот казус Соловьева это уже можно охарактеризовать как симптом. На нем и остановимся. На Соловьеве и симптоме. Итак, профессиональный пропагандист, теле- и радиожурналист. Вовремя и удачно уловил направление начальственных бровей. И несмотря на то, что еще в 2013 году открыто выступал против присоединения Крыма, уже в 2014 не постеснялся заявить следующее. Цитата. «Этот день мы приближали как могли. Крым и Севастополь снова в составе России. Историческая справедливость восторжествовала». Конец цитаты. Эталонно беспринципен. Наводнил российское телевидение своими знакомцами и соплеменниками. Особенно радио «Вести», дневные эфиры которого благодаря Соловьеву в народе стали называть еврейскими междуусобойчиками. Раздвинул границы дозволенного в прямых эфирах. Обычными стали откровенные оскорбления звонящих ему в студию, использование обидных на грани мата эпитетов. Использует хуцпу как метод дискуссии и выдает ее за профессиональную и смелую журналистику. Почему же такой гибкий и беспозвоночника деятель, как Соловьев, вдруг взъярился на протестующих, оскорбляя их по-всякому и называя откровенно бесами, несмотря даже на вполне себе примирительную позицию президента? Мне кажется, что, будучи очень тонко чувствующим карьеристом и вращаясь в идеологических кругах администрации президента, до Соловьева доходят признаки недовольства именно им и результатами именно его работы. В самом деле, ему дали карт-бланш. Он пашет, как папа Карло, и на радио, и на телевидении. Он собрал целую команду и превратился в Пугачеву отечественной журналистики. С ним так же, как и с Примадонной. Хочешь попасть на ток-шоу, нужно понравиться лично Соловьеву и немного ему подольстить, как минимум. Иначе в телевизор не попасть. У него есть карт-бланш на выбор тем для обсуждения, и он привык себя считать властителем наших дум. В конце концов, ему сегодняшняя власть щедро оплачивает его услуги, и он не стесняется демонстрировать обществу свою обеспеченность, объясняя ее своим талантом и работоспособностью. И что?
Где результаты, Соловьев? Наверняка он часто слышит этот вопрос в последнее время от тех, кто ему платит. Украинизация российского медиапространства привела к тому, что прививка от Майдана перестает действовать в силу того, что этой прививкой еврейский шапито на радио и телевидении уже перекормил российского потребителя информации. Реальные рейтинги его программ рушатся. Влияние на общественное мнение никакое. А умонастроение среди граждан реально видно через закрытые от ВЦИОМ опросы, которые регулярно поступают на самый верх. Не в коня корм. Этот вывод по поводу эффективности работы Соловьева перед новым избирательным циклом в стране витает дамокловым мечом над телегуру уже вполне себе реально и зримо. А значит, прощай привычный образ жизни и потребления. А это заставляет нервничать как самого Соловьева, так и представителей его команды. Грубость и нетерпимость к своим абонентам стали их фирменным стилем. Когда-то Пугачева самоназначила себя в примадонны отечественной эстрады. Однако, чтобы отпраздновать свой последний юбилей, ей пришлось оплачивать его организацию за счет вертолетов России, а никак не за счет продажи билетов благодарным зрителям и поклонникам. Вот так же и Соловьев. Самоназначенец на роль гуру общественного мнения и звезду радио и телеэфира. Будет ли кому-нибудь интересно его мнение без телевизора, и есть ли оно вообще у него без гонорара? Большой вопрос. От Советского информбюро. Добрый вечер. Здравствуйте, товарищи. Полиграфыч мерзкий на улице 1,9%. То есть вечные 2% дерьма. Мы, коммунисты, твою американскую задницу спасли от нацизма. Это вранье. Тихо, тихо. Это В тот зря. момент, Нормально? в тот момент, Но вообще-то... это психически в тот момент, здоровый человек. конечно, Да. ненормально. Нормально было бы, психически если бы попал. здоровый человек. На этом Помолчите, я вас основании вы выведу отсюда. заключаете, Идите да? в жопу отсюда, ясно, нет? Все. вообще? Свободен. Свободен, я тебе говорю. Свободен. Все. Это смешно, конечно. Я говорю, свободен. Понял, нет? Молчать. Когда говорю я, говорить нельзя.